Добрый вечер. В эфире «Актуально» в студии «Шкляр Наталья». Сегодня будем говорить об особом статусе Донбасса. У нас в гостях Владислав Дивидинский, политолог. Добрый вечер. Добрый вечер. Итак, Верховная Рада приняла закон об особом статусе Донбасса, который все-таки идет в разрез с Минскими договоренностями 2. Прокомментируйте, пожалуйста, насколько это хорошо или плохо для Украины прежде всего. Согласно Минских соглашений, подразумевалось пребывание украинской власти после выполнения определенных критериев, определенных условий. Но когда мы приходим к вопросу о механизме реализации этих условий, мы можем констатировать, что это возможно при условии соблюдения правил с обеих сторон но то все что мы видели с начала конфликта по сегодняшний день правила не соблюдаются даже у войны существуют правила то есть если оглашают две стороны перемирия они его соблюдают мы можем четко констатировать что эти правила не соблюдаются и в принципе вести какой либо диалог и выстраивать какой либо алгоритм действий с нашей противоборствующей стороной мне кажется невозможно почему и, потому что это люди которые руководствуются несколькими критериями но никак не критериями пользы для Общества, пользы для общины региона, который они э, оккупировали. в данном числе своих ДНР. Они да? преследуют исключительно свои цели и выполняют волю их людей, их э, нанимающих и людей, которые их поддерживают. Поэтому перед тем как говорить о том, что украинская власть определенным образом нарушает алгоритм выполнения Минских соглашений, э, следует сказать ну, обратное, что согласно Минских соглашений, есть пункт о контроле э, над э, границей самой Украины, и выполнив этот пункт, мы уже можем констатировать, что за очень короткий период времени без каких-либо боевых действий, прекратив поставки сырья, оружия, боеприпасов и всего остального, противоборствующая сторона, то есть террористы в принципе не смогут нам противостоять. Поэтому, если идет, и понимаете, закладывается одна идея, и самое обидное, что Европа, ну, простите за жаргон, на это все ведется, а реализовываются совершенно другие идеи и цели. Поэтому.. Когда Европа всячески форсирует и предлагает мирный формат решения конфликта, подразумевается, что и существует уже за европейскую послевоенную историю способы решения таких вопросов. Но это при условии, что две противоборствующие стороны идут на определенный компромисс, садятся в стол переговоров, достигают какого-то консенсуса и далее подразумевается его выполнение, которое благодаря таким как институтам, как миротворческие войска, таким подразделением, эти, эти соглашения соблюдаются. В данном случае мы четко понимаем, что Российская Федерация туда приехала показать вид того, что они вообще не участвуют в конфликте, и они всячески мирная, миротворческая страна, которая хотят как можно быстрее, чтобы в стране в нашей и в мире в целом воцарил мир. Но так не есть по факту, и их действия доказывают обратное. Поэтому на сегодняшний день мы можем констатировать, что Европа с своими механизмами уже не соответствует реальным вещам, которые сейчас происходят. Почему? Потому что, в принципе, Российская Федерация для цивилизованного мира страшна не военными действиями а аннексии Крыма, и а даже превращением в Крым военную базу, что со временем, кстати, будет вызывать больший страх у Европы и у мира. А страшна нарушением всего этого порядка, э, не только геополитической карты мира, а всего порядка взаимоотношений послевоенного, который был достигнут. А это правовые все-таки какие-то нормы, законы, это соблюдение международного права, это выполнение... Обязательств, которые ты на себя берешь, особенно если идет речь о таких вещах, как Минские соглашения. Поэтому особенный статус, который был провозглашен в Верховном Совете, он, с одной стороны, очень важен, потому что он, во-первых, демонстрирует хоть какую-либо эффективность высшего законодательного органа страны. Но они не придерживались минских соглашений, они пошли немножко в разрез. Ну, в принципе, это при условии, что мы говорим о алгоритме, последовательности угу. действий, что зачем должно быть. Если предположить, что все стороны, которые в Минске были, которые в конфликте участвуют, хотят блага, мира и спокойствия только при условии соблюдения интересов, которые Украины не были учитаны во время Майдана и не учли мнение, интересы вот этой общины то в итоге, что зачем мы сделаем, значения не имеет. И э, ну, сами Минские соглашения подразумевают... То есть вы имеете в виду, для развития так называемых республик да. э, главное тоже мир у меня не республик. Быть. Республики это, — э, это реализация... Хорошо, определенных локаций, скажем да. так, потому что сложно еще как-либо их называть. Э, важен мир должен быть, если они действительно заботятся о месте нахождения своем. Да? Э, и неважно, будет в начале выборы или определенные внесения в изменения в статус? Так подразумевается в итоге решение этого конфликта. Как оно есть на самом деле, военизирующие организации террористические хотят с помощью инструмента выборов прийти законно к власти и заставить Киев их признать. То есть официально украинская власть признает теперь на сегодняшний день военных преступников, то есть террористов, представителями своей власти на местах. И что принципе, это им дает? Что дает? Вы тем, имеете в виду террористам вокруг... дает? Да. Украинской власти и Украине это дает теоретическое шанс на присоединение этих областей и подчинение их законам Украины. Ну, сейчас я этого коснусь. А для, ну, скажем, террористов это им дает легализацию себя уже в официальном государственном статусе и признание теперешних оппонентов как, скажем так, политических... То есть ну, уже не террористов, а политических да. фигур определенных, и, конечно, которые могут влиять на какие-то процессы в Украине. Собственно. На Украине в целом на регионе в частности. И больше интересует регион, потому что вряд ли каким-либо образом террорист, избранный на должность мэра или губернатора, назначенный, может быть ну, я не знаю, актуален или эффективен в другой части Украины. И понимаете, Конечно, когда украинская общественность видит вот такой возможный сценарий развития событий, это воспринимается исключительно негативно. Потому что представить, что люди, которые убивают сейчас наших солдат, отчасти и элиту общества, безусловно, инфраструктуру населения оккупированных территорий, представить, что они будут руководителями в тех регионах очень сложно. То есть это нарушает все наши понятия, принципы основоположные, Там справедливости, честности, правильности и всего остального. С другой стороны, если бы опять-таки обратная сторона... Согласна была с помощью этого механизма работать на благо, если даже не Украины, то хотя бы э, края, именно на благо края, а не на благо лично или не выполняя волю соседнего государства, то тогда бы они должны были действовать в правовых рамках, как минимум украинское законодательства и мирового. Мы сейчас можем четко констатировать, и ничего, к сожалению, по моему мнению, не изменится. Тотальный правовой нигилизм. То есть никто не собирается выполнять законы. Ведь если даже открыть немного э, более авторитарные и менее демократичные законы Российской Федерации или даже Конституции Российской Федерации, то э, выполняя их террористы на территории Луганска и Донецка, э, могли бы этот край сделать ну, не менее эффективным, нежели он был до начала военных действий. Поэтому никто, даже избрав э, ну, то есть механизмом выборов на этой территории, приведя к власти теперешних террористов, получить некий мандат политических э, э, разрешений на, на ведение уже от, от имени Киева власти там, все равно никто не собирается э, выполнять законы э, Украины. И это все превратится в фарс. Поэтому, безусловно, Верховный Совет, проголосовав о, о, особенный статус для Донбасса, скорее открывает механизмы запроса о введении миротворческих сил в Украину. Угу. Скорее подводит итоги того, что и так всему миру было понятно. То есть и так понятно, что вести нормальную жизнедеятельность, Вести экономику, все экономические процессы воплощать в жизнь невозможно в этом крае. Поэтому особенный статус это уже запоздалое решение по факту уже существующего расклада дел. Точно так же, как и сам факт аннексии Крыма, сам факт признания России страной агрессоров. То есть это и так понятно. Весь мир, и мы, в частности, понимаем, что там ведется война, но до сих пор мы называем это антитеррористической операцией. Потому что в случае объявления нами войной получается, что не Россия, а мы ей объявили, объявили по факту войну. И вот этих Уловок достаточно много, и этим умело пользуется и э, будет пользоваться Российская Федерация. Но должны ли мы от этих уловок отталкиваясь вести свою деятельность? Я уверен, что нет. Поэтому, если не ошибаюсь, Юрий Луценко в, перед э, окончательным голосованием в Верховном Совете за закон сказал, что в принципе это делается во имя или во благо Украины. Отчасти, безусловно, это популизм, как и все, что происходит в Верховном Совете, отчасти популизм. Но все-таки, если предположить, что этот закон, даже вопреки алгоритму Минских соглашений, во имя Украины, то я считаю, что это абсолютно правильно. Ведь же, понимаете, если мы не можем эту войну закончить, то мы должны ее успешно вести. И сейчас миротворческие войска, которые в отличие от миссии ОБСЕ будут уже иметь вооружение, и будут определенным образом контролировать, как минимум, границу размежевания между оккупированной территорией mm -hmm. и Украиной, смогут, если не решить конфликт, то как, как минимум проводить сатисфакцию, локализовать, ограничить. Безусловно, понимаете, реакция мировой общественности в случае агрессии Российской Федерации после наличия и введения туда миротворческих войск будет совершенно другой. Ведь это будут оперативные представители реальной ситуации для всего мира. Потому то есть, что... собственно, поэтому недовольны сами господа представители ЛНР ДНР и, соответственно, недовольна Россия. Какие могут быть последствия или уже... Никаких. Вы имеете в виду от этого решения? Да, от решения. А, я вижу, все-таки, понимаете, если как бы мы не хотели, чтобы этот конфликт закончился побыстрее или чтобы он закончился мирно, вряд ли нам это удастся. И осознание того, каким образом действительно можно вести и в итоге все-таки выиграть эту войну, и вопрос войны сейчас тоже, мне кажется, актуально понять, что, что именно это такое. Это решающее для того, чтобы эм, мы были успешными в этом процессе, потому что мы еще, и мне лично непонятно, на каком уровне война. Будет проводиться, но, к сожалению, я четко осознаю, что война будет. Это может быть война на выдержку. Это тогда, когда непонятно, у кого быстрее закончатся силы и ресурсы. Э, и ресурсы. Это может быть война экономическая, но это у нас тогда, их когда... меньше ресурсов. Если в Российской Федерации станет жить хуже, чем у нас, соответственно, ей может быть не по карману, эта война. Это может быть война дипломатическая. Это тогда, когда Европа, понимая, что стоит пожертвовать сейчас существующими торгово-экономическими соглашениями Российской Федерации, потерять некую поддержку собственного электората, даже за существующую каденцию, возможно, даже поставить под сомнение попадание в те или иные избирательные органы в Европе из-за того, что понижение рейтинга, так как принимаются отчасти непопулярные для экономики, для сегментов экономики mm -hmm. решения в Европе, но тем не менее сохранив общую, в долгосрочной перспективе перспективе общую тенденцию противостояния. Потому что Европа нам помогает не только по доброте душевной или по желанию Безусловно. нам помочь, а из необходимости перенести точку конфликта подальше от своих границ. Им легче отдать вооружение, которое оденется на украинского солдата, нежели его одевать на своего солдата у своих границ. Владислав, вот я хочу задать такой вопрос. Действительно ли Россия могла бы, допустим, если, ну, не дай бог, сложилось бы с Украиной так, как она хотела бы, этот конфликт мог бы пойти дальше. Как Знаете, вы он мог и должен был пойти дальше. Ведь уже не секрет, уже достаточно много информации, не только на слуху, а уже подтвержденной от людей, которые занимаются стратегическим планированием, военным планированием. Было ли в вытечке информации из Российской Федерации о том, что существовал проект Новороссия. Это же не наше слово, и это не наша идея. Ну, вот Отвержение Новороссия, том, допустим, будет. контроль над Украиной, чтобы не ушла из-под юрисдикции России. Знаете, Мы... если уже наша передача называется актуально, то актуально на сегодняшний момент уже все-таки э, обсудить не только какие-то невероятные сценарии отсутствия Путина, а более-менее реальные. Один из таких является, что все время его отсутствия на публике э, было занят на то, чтобы обсудить с власть имущими э, людьми в Российской Федерации продолжение или уже ну, как бы сохранение лица при условии закрытия проекта под названием Новороссия. И как вы считаете? Все-таки я считаю, что от этого На проекта отдалились и, безусловно, от экспертов или политологов ждут прогнозов Это вещь весьма неблагодарная, потому что для прогноза нужно достаточное количество информации, благодаря которой можно выстроить один или несколько возможных сценариев развития событий. В принципе, информация абсолютно недостаточно. И, поверьте, недостаточно на всех уровнях, даже в государственных институциях, институтах стратегического планирования, для того, чтобы как-то предположить. Поэтому мы просто должны быть готовы и оперативно, локально. Вот поэтому как раз фактору неэффективна нынешняя власть по своей готовности, решительности и оперативности принятия решений. Причем решений правильных. Так вот, что касается Российской Федерации, по моему мнению, наиболее вероятно, что проект Новороссия по факту закрыт. И одно из мнений, которое я пока что придерживаюсь, оно просто более вероятно, нежели другие мною услышанные. Хорошо, если это... Это, Вероятно, что мы с ними будем делать дальше и что вообще они будут. Вы с имеете в виду это территорию? Да, да эта территория. Я все-таки закончу предыдущую мысль. Наиболее uh -huh. вероятный сценарий – это то, что, возможно, будет одна или две вспышки э, активности военной на территории э, Луганска-Донецка. Я думаю, что все-таки будет предпринята попытка, если на тот момент мы не ведем миротворческие войска, и не будем готовы ее отразить с большой долей вероятности. Попытка э, сделать так наступление и на Мариуполь. На Мариуполь. И в дальнейшем есть мнение российских неких политологов и украинских, что точка конфликта будет перенесена Российской Федерацией в другое место, где она сможет по-прежнему поддерживать мир и страны вокруг себя в таком, знаете, в активном состоянии и сможет поддерживать внутреннюю нагрузку, внутреннее напряжение внутри страны, это, например, дабы реализовывать куда? и воплощать свою политику. Есть мнение о том, что это Восток. Но так как есть точно так же мнение, что возможно некие действия будут направлены на страны Прибалтики, сейчас уже Прибалтика, не дожидаясь возможных конфликтов, готовится, активно да. готовится и поднимает, то есть бьет во все колокола о том, что это возможно. Но все-таки Прибалтика это страна-член НАТО, и поэтому это совершенно другой уровень, к которому уже сейчас, год тому назад мы об этом не могли бы говорить, уже сейчас Российская Федерация, наверное, не готова. И это, это уже маленькая победа. К большому сожалению, мы можем констатировать, что наша победа и позитивное решение ситуации лежит в полном противоположности Российской Федерации. То есть чем хуже у них тем более вероятно будет лучше у нас. К сожалению, вот, то есть вот, это та же война на, на выдержку. Да. И вот такую ситуацию создал специально Путин, не побоюсь этого слова, рассчитывая на то, что слабая развалина украинская армия, слабая экономика, без власти, которым успешно воспользовались аннексировав Крым, вот недавно годовщина была, и неспособность украинской власти знаете, такой, э -э реально и быстро, и эффективно действовать, приведет к тому, что Украина будет распадаться, и этим умело воспользуется э -э Российская Федерация и вот так, на, на основе этого был создан проект под названием Новороссия. Его линии в разных редакциях проходили вплоть до э, Одессы, там, Черкас, Харькова, э, чуть ли не там Чернигова. Э, в некоторой редакции это был и Киев, но уж точно ему не были интересны как идеологически иные западные области нашей страны. Сейчас мы можем говорить, что вряд ли ему этот проект удастся. И какая-либо агрессия э, по отношению к прибалтийских стран точно так же. Но поддерживать вот это знаете, напряжение он просто обязан. Иначе для него это это снижение точки напряжения внутри страны, что на фоне всех остальных мероприятий, то есть политических преследований, ущемления свободы слова, прав человека и всего остального, может привести к краху. То есть сейчас уже, к сожалению, Российская Федерация не может занизить эту планку активности своей какой-либо внешней и военной агрессии. Да, возможно, это постепенно происходить, и тем более с той пропагандой, информационными потоками, которые происходят, и верой. Большинство россиян. Единственное, в принципе, что возможно, хотелось бы все-таки отметить для зрителей наших, как бы это ни грустно звучало, но вернуться хотя бы к тому состоянию мирному и конструктивному, который был до этого конфликта, и выйти уже на новый уровень, ведь к старому принципу не сможем достичь, в экономической сфере, в торговой сфере, в сфере организации общественного порядка внутри страны и экономических каких-то процессов, я думаю, что полноценно выйти в некий плюс, в позитив, мы сможем за намного более да, длительный период времени, чем нам того бы хотелось. Поэтому война на выдержку ведется. Какие, на каких бы уровнях война ни происходила, эту войну нам стоит вести. И понимая это, максимально прагматично действовать в своих решениях, в своих планах, в своей работе, и о работе какого бы либо института или непосредственно человека не шла речь. И вот это, это осознание этого помогает правильным образом подготовиться к тому, что нас наиболее вероятно может ждать. А это замораживание определенного конфликта. Через некий период времени очень грубо можно предположить, что это около полугода-год произойдет, скорее всего, замораживание конфликта. И не хотелось бы, чтобы это закончилось так, как в Приднестровье. То есть замораживание конфликта активной фазы произошло и застряло на уровне теперешнего, чуть ли не бартерных систем отношений, вот уже 10 лет. Так что будет, вот вернемся к вопросу что будет, если с этими локациями ДНР ЛНР, если проект Новороссия все-таки будет закрыт или замораживание будет закрыт? конфликта. Потому что если Российская Федерация перестанет обеспечивать всеми поддерживать боевиков? то рано или поздно они просто разойдутся наемники по другим горячим точкам, где платят больше, mm -hmm. а преступники убегут в Российскую Федерацию, дабы не попасть под действие украинской фемиды, а некоторые воспользуются амнистией и станут жить на тех территориях или или перейдут на на, на другую территорию. И такая амнистия скорее всего обеспечивать будет их будет все-таки Украина. Это если, это если российская федерация перестанет их обеспечивать, а mm -hmm. это для нее означает проигрыш. То есть проигрыш в, не, в, не, в некой территории, потому что, допустим, сейчас еще поддержка довольно высока на территории Крыма, э, они очень много что потеряли в экономической сфере, но оправдывает все этим, что у них все равно при этом лучше, чем Донецкий и Луганский. И представим себе, что если в Донецке и Луганске начнет э, наступит мир, и мы начнем хоть что-то отстраивать, хотя бы нужные нам э, инфраструктурные mm -hmm. объекты, неизбежно на эти объекты пойдут инвестиции, то ли мировые, то ли украинские. И неизбежно это начнет поднимать экономику. Если не будет страшилки, которая может запугать крымчан, то вполне вероятно, что и крымчане могут запеть песню о том, что не так уж им хотелось той Российской Федерации. И вот понижение этой точки напряжения для Российской Федерации просто преступно. Поэтому вряд ли что-то продвинется вперед. Наиболее вероятно будет замораживание конфликта на тех территориях, которые есть сейчас. И маловероятно, что в ближайшие, вплоть даже 5 лет... К сожалению, Украина будет иметь полный контроль, как того бы хотелось нам. По поводу введения миротворцев. Украина запрашивает, как вы считаете, пока что конкретного ответа нет. Каков он будет? Будет ли все-таки введены миротворцы на территорию Украины? Или это будет обсуждаться опять же в каком-то формате между Меркель и Путиным? Оландом, как... Вы понимаете, введение миротворцев под, подтвердит все эти преступления или нарушения правовые международные, которые делает Россия посредством террористов. Поэтому, безусловно, Путину это невыгодно. С другой стороны, не введение миротворцев может позволить Путину идти дальше. И пока что ни Европа, ни мир, возможно, только США, ответили себе на вопрос, что они собираются делать в случае дальнейшей активности Путина. Ведь воевать они не хотят и не будут, а допускать все дозволенности ему тоже нельзя. Поэтому введение миротворцев для них как неизбежное зло, даже при условии несогласия Российской Федерации. Я надеюсь, что именно такими доводами не будут руководствоваться, все-таки согласятся на это введение. Условий масса, и их должна прежде всего Украина выполнить по их введению. Да. Не забываем, что миротворческие войска, как минимум по самому определению, есть четырех или пяти видов. Те, которые принимают участие в активной боевой фазе, те, которые поддерживают мир, те, которые способствуют послевоенным поддержанию мира и изменению инфраструктуры военного, военной территории, которую они защищают. Поэтому мы еще не знаем, какого формата, в какой численности будут введены эти миротворческие войска. Я надеюсь, что все-таки на этот шаг пойдет Европа. А действия Соединенных Штатов по поводу летального оружия. Этот вопрос уже закрыт, в принципе, как вы считаете? Или ну, он уже, собственно, и не нужен. По он сравнению, закрыт. например, с миротворцами. Это уже более как бы менее актуальный вопрос. Он закрыт до момента активной фазы наступления Российской Федерации mm -hmm. и до момента введения миротворческих сил, как вы правильно заметили. Но, тем не менее, очень интересно здесь проследить и показать разницу в действиях и в готовности, по крайней мере, в провозглашении того, что будет сделано между Европой объединенной и Америкой. Америка уже сейчас заявляет, хотя мнение может измениться, о том, что она все равно пролонгирует санкции против России. Тем не менее, Европа должна это принимать коллегиально. Соответственно, нужно согласие всех 28 стран. Уже есть мнение, Российская Федерация всячески информационного пространства это раскручивает о том, что некие страны, не хотят, страны не, хотят, да. не хотят, и это не позволит коллегиальным решениям принять ну, постановление о продлении санкций. Поэтому как оно будет, я не знаю, но Европа своей коллегиальностью, своей традиционностью сейчас уступает Америке по эффективности ведения. Ну, контур действий по отношению к Российской Федерации. Но у них вообще возникает, собственно, многие предполагали, что целью является в том числе и определенной целью России противостояние между США и Европой, которое, собственно, многие уже наблюдают. И вам так не кажется? Ну, например, то, что госпожа Меркель э, ну, не хочет быть младшей сестрой, скажем так, вместе с Европейским Союзом, младшим братом Америки, э, создает свои войска ЕС и так далее. Знаете, тоже никто вопрос. не хочет быть младшим братом Америки. На самом деле, именно это даже не обсуждаемое основоположное мнение стало основой того, что сейчас вносится в умы людей, поддерживающих действия Кремля, действия Путина. То есть только в противостоянии рождается желание или побуждение каким-либо действием. И вот это противостояние специально внутри закон России жизнь, наращивается да. для того, чтобы побудить человека, россиянина, или принимать активные какие-то действия, чуть ли не идти добровольцем, воевать с американскими войсками на территории ЛНР, ДНР, что ну, нонсенс бред. Но тем не менее люди абсолютно серьезно в это верят. И идут жертвуют своей жизнью для того, чтобы воевать с американцами, которые подобрались к границам великой матушки Руси. Ну, нонсенс полнейший. Точно так же, как и э, молчаливое согласие. Поддерживать высокий уровень поддержки действий Кремля. Ведь мы это все знаем и слышим. Там около 8... очередной рейтинг показал, что э, 85% уже, процента, а не 83% mm -hmm. поддерживают действия Путина. Ну, конечно, вопрос о рейтинге и их правдивости. Но, тем не менее, поддерживать высокий степень поддержки населения действий. Вот в этом противостоянии. Но, тем не менее, опять-таки, можно и нужно констатировать, что Америка... Э, ну, вообще, ну, конкретно зацепиться за что-то, каким образом она противостоит России, невозможно. И если все-таки такое противостояние есть, скрытое, что весь конфликт, в том числе посредством Майдана, который там спонсировался, то есть, если предположить, это Он дело... спонсировался? Нет, я уверен, что нет. Все, что я знаю, я живу в Киеве, я был активным участником Майдана в 2004 году, более-менее активным наблюдателем. Ну, то есть вы предположили, участником... или да, процитировали? Есть, если, да. если предположить, поняла, да. что Америка каким-либо образом действует посредством вот таких инструментов против Российской Федерации, она это делает весьма прагматично, умело, размеренно. Поэтому быть младшим братом Меркель... Вы знаете, в итоге все равно решающим будет результат. И уже по результату будут судить всех участников процесса. И мне кажется, что Америка будет иметь больше результат по отношению к своим действиям, нежели Европа. Потому что Европа выдает много обещаний, когда они становятся слишком дороги для европейских да. лидеров они начинают эти обещания добавлять и наполнять их условиями, которые Украина не может выполнить или которые ну, то есть очень более, время. более традиционно, более Без спокойно, слова. скажем так. Спасибо большое Владислав за участие Спасибо. в нашей программе. Нам мы будем надеяться на лучшее, будем стараться терпение нам. Это была программа Актуальна. В студии работала Наталья Шкляр. Напомню, на гостях был Владислав Дивидинский, политолог. Оставайтесь с нами, увидимся.